Среди бескрайней пустоты, в чудовищные дни, ты закопай свои мечты, лишь то, что есть, цени. Цени, калека, костыли, и мрак цени, слепец. Цени сквозной радикулит, замучивший в конец. Цени заплеванный подъезд, железной двери лязг. Цени, что отключили свет и отключили газ. Цени текущий вечно кран, разбитое стекло, что рядом рыжий таракан, с друзьями повезло. Цени дырявый свой карман и головную боль, и мутный в трещинах стакан, и крепкий алкоголь. Цени, что на полу уснул непонятый никем. Цени сварливую жену с половником в руке. Цени тревогу, что порой не в силах превозмочь. Цени клиентов, что домой ночами водит дочь. Цени, что сын олигофрен обгадился опять. Цени уют бетонных стен, скрипящую кровать. Цени шуршание теней, казенный скудный стол. Цени решетку на окне и галоперидол. Цени барыг, цени воров, чиновников цени. Цени шахида, что в метро проносит динамит. Цени попа с крестом золотым в полпуда на цепи. Молитву жаркую святым сомнительным цени. Цени из глубины веков мерцание побед. Ведь у тебя в конце концов своих побед-то нет. Цени разбой, цени грабеж, распиленный бюджет. Цени чудовищную ложь, что мелет президент. Плевки блистательных вельмож и хватку властных лап. Цени, холоп, свое ярмо, цени, ошейник, раб. Цени, и с гордостью носи в душе тоску и грязь. У Бога больше не проси, он все равно не даст. Спасибо. Вчера, сегодня и всегда, в эпоху мрачного застоя, разрухи, нищеты, стыда, страна нуждается в героях. Вот подковал левша блоху, Данила мастер высек чашу, их имена не на слуху, в ходу другие персонажи. Теперь в фаворе богаты, конь вороной, копье и латы, мечи блестящие остры, и свист стрелы, и звон булатный. Герой обязан воевать на дальних чуждых континентах, где делят деньги, нефть и власть, вожди, эмиры, президенты. Монарх командует вперед, в атаку, на свою погибель, и падает на пулемет несостоявшийся кулибин. Монарх визжит, кругом враги, айда на мины, дорогие! И остается без ноги потенциальный олимпиец. И подвиг свой осуществив, герою нужно, безусловно, не жить в достатке и любви, а быстро и красиво сдохнуть. И дети впитывают яд, что агрессивно льется в уши, не в силах глупые понять, создать труднее, чем разрушить. Многоэтажный дом взорвать один кретин вполне способен. А вот собрать его назад рабочих требуется сотня. Легко детей войной увлечь. Но об одном я точно знаю. Однажды взявший в руки меч, на серп его не променяет. Тот, кто при помощи АК копейку выручил когда-то, не станет более пахать. Он так и сгинет с автоматом. Зол, неотесан и дрочлив, он в этом корень всех трагедий. Свои богатства не взрастив, за ними двинется к соседям. И вот тогда, земля, держись, плевать на силу и сноровку. Сражение выйдет не на жизнь, и в ход пойдут боеголовки. Позвольте ж граждане узнать, что за нужда в таком исходе,
что все округе доказать могучесть своего народа, пора признать, спаситель наш не тот, кто шашкой машет ловко, а физик, химик или врач, что никогда не брал винтовку. Не тот громила без мозгов, что грозно напрягает бицепс, а академик Королев, Ландау, Юдин и Капица. К образованию подход необходим в стране серьезный. Нет, проще порождать лозо и жечь в утробе паровозов. Чтоб жить и снова процветать, есть смысл менять приоритеты, начать казармы разбирать и строить университеты. Браво! Спасибо. Ну и немножко повеселее. В 39-м царстве утро наступает, свет на землю льется без конца и края, радостной улыбкой день грядущий встретят, услыхав будильник, солнечные дети. Вымоют мордашки, выгладят рубашки, скушают на завтрак молочко и кашку, и гурьбою шумной движут в детский садик, где за них, за малых, все решают дяди. Дяди составляют для детей диету, чтоб не растолстели, чтобы по бюджету, как постричь шальные кудри на макушке и играть в какие следуют игрушки. Дяди сочиняют игры ролевые, чтоб бесценный опыт дети получили, не тонули в лени, праздности трясине, ничего приятнее нету, чем рутина. Чтоб на выбор роли детских сил не тратить, их распределяет добрый воспитатель. Алочка на сцену, Маша за прилавок, а нести дорожки нынче будет Славик. В офисы Горяша, за баранку Вася, а Наташа с Катей пусть стоят на трассе. Остальным сегодня предстоит зарниться, воевать наука в жизни пригодится. А в обед приходит дедушка-священник, проповедь читает им проникновенно, мол, они святые, избранные Богом, и идти особой нужной им дорогой. Ой, закапал дождик с неба аномальный, в октябре и тучки — это ненормально. А зима наступит, снег пойдет не кстати, разъясняют детям неразумным дяди. И в жару, и в холод, при любой погоде, время незаметно за игрой проходит. Вот уже и вечер звездами стучит, по домам детишкам надо расходиться. Дома телевизор полон баек сладких, по экрану скачут белые лошадки. Вместо старых кукол Хрюша и Степаши дядя Вова на ночь сказочку расскажет. Про Кощея слово черного снаружи, мы его не любим, больше с ним не дружим. И про бабку-ёшку, что живет в Европе, где плохие дяди скачут с голой попой. И про то, как нагло гнут свои законы тролли, что засели в замке Пентагоне. И про людоеда, жуткого страшилу из земель восточных, звать его ИГИЛом. Но не бойтесь, дети, и не прячьте глазки, радует развязка, ведь на то и сказка. Дядя Вова добрый защитит, укроет, и руками горе разведет любое. Пригрозит Кощею, поругает ёшку, чудище с востока победит бомбежкой. Сильный и отважный, за весь мир в ответе. Любят дядю Вову солнечные дети. Время спать ложится на часах 12, чтобы сил для игр завтрашних набраться. Освещает месяц детские кровати. Баю-бай, детишки, все кругом в порядке. Спасибо. Ну что ж, по политике прошлись. Давайте попробуем пофилософствовать. Серый мир, мир без радости, света и грез. День тепла не дает, постоянный мороз. По размеру нора, только с виду большой. В этом мире живут люди с рваной душой. Их нельзя рассмешить, их нельзя напугать, хоть во что-то втянуть, хоть на что-то поднять. Водкой их не споить, не сманить анашой.
как гранита куски, люди с рваной душой. По проспекту рабочий шагает народ, кто-то с рваной душой с ними вместе идет. Повнимательней глянь по бокам и назад, и увидишь его немигающий взгляд. Коль его ненароком коснешься, мой друг, то почувствуешь сердце отчетливый стук. Только это не сердце. В отделе грудном монотонная игулка стучит метроном. Что за шум? Что за гам? Назревает скандал? Там какой-то чудак выдохся и упал. Так живут день за днем в этом мире чужом, выбиваясь из сил люди с рваной душой. Примеряют гробы, примеряют бинты, все стараясь собрать от души лоскуты, чтобы в мире цветном беззаботливо жить. Только нету иголки, чтоб душу зашить. Кто хитрее других, от волнения пьян, наспех ниток катушку засунув в карман, лишь опустится ночь, он опять и опять шелк с кирдей индивелой иголку искать. Это дело нелепое, душу латать. Только мудрость не в силах понять и принять. По травинке весь сток разобрал и нашел, но поглубже вздохнул, расползается шов. Нервно вскрикнула птица в полночной глуши, свежий ветер свистит сквозь прорехи души. Снова бросил бедняга иголку в скирду, глянул вверх и бессильно завыл на луну. Кто-то с рваной душой ходит рядом с тобой. Ты чужой для него, для тебя он чужой. Ищет, воет, портняжет он каждую ночь. Ты не трогай его, ведь ему не помочь. Браво! Браво! Спасибо! Год за годом идет. Снег сменяют дожди, солнце яркое слепит с утра. Только смотришь, полжизни уже позади, и о вечности думать пора. И все чаще сомнения мешают уснуть, молотками в виски колотя. Так ли жизнь удалась? Тот ли выбрал ты путь, раздавая себя по частям? Вроде все как у всех, в шесть будильник звонит, вырывая из грез, как багор. Ежедневных простых действий твой алгоритм, точных телодвижений набор, словно бритва отточен. По 9 часов отдаешь ты работе своей. Труд, конечно, противен, тяжел и дешев, провоцирует только мигрень. 3 часа на дорогу туда и назад, если в пробку не встал на пути. Раздражение, злоба, депрессия, мат изнутри начинает трясти. Ужин поздний, согретый женой в попыхах, борщ, котлеты со стылым пюре, разговор о погоде, коллегах, деньгах. Смотришь, снова темно на дворе. Не до плотских утех ни тебе, ни жене. Измотались и рано вставать. Прочь важнейший инстинкт. Отдых ясно нужней. Чудо острова манит кровать. Но едва на подушку устало прилег, сон, конечно, сняло как рукой. И привычно в мозгу застучал молоток, разгоняя блаженный покой. Что ты делаешь здесь? Для кого? Нахрена? Посмотри на себя, чем ты стал! Ипотека, работа, пюре и жена. Ты об этом ли в детстве мечтал? Ты ж как будто хотел покорять океан, в небесах совершать виражи, безрассудно бросаться на вражеский танк. Что в итоге? Давай расскажи. Что молчишь? Не иначе язык проглотил? Или стыдно признаться себе, что мечты и стремления в одной из могил схоронил, покорившись судьбе? Так зачем же скрываешь под фигою срам? Ты лишь пешка, кричи, не кричи. И, возможно, момент долгожданный настал бросить все и исчезнуть в ночи. Далеко от бетонных, постылых, удушливых стен,
что закрыли с собою весь мир, убежать далеко, навсегда, насовсем. Пусть считают, что ты дезертир. Со всех ног, за ушедшей навеки весной, захватив только спички и нож. Но семья и работа гремят за спиной. В кандалах далеко ли уйдешь? Далеко ли сбежишь по пустым площадям, вдоль бескрайних заборов стальных? Бунтарей, как известно, нигде не щадят. Даже Бог восстает против них. И трещит под ногами коварный асфальт, ненадежный, как мартовский лед. И тугою совьется петлей магистраль, и безжалостно глотку сожмет. Смог сгуститься, как войлок на стенах больниц, для отступников и беглецов превратиться сосулька в сверкающий шприц. Пациент, ваше время пришло. В наш безумный, порочный, оскаленный век сумасшедшим считают того, кто забыть не сумел, что пока человек, и не предал свое естество. Кто не хочет глаза у экрана ломать, принося олигарху доход, в пробках утром и вечером мертво стоять ради тощенькой пачки банкнот. Кто не верит огульно тупым новостям, пиво вечером в баре не пьет, не целует сапог обнаглевшим властям и в долгах, как в шелках, не живет. У кого на челе не сияет печать и не видно клейма на руке, кто еще не утратил способность дышать, видеть свет и внимать тишине. Для системы такие страшнее чумы и опаснее, чем ядерный взрыв. Лишь безмозглых, незрячих, глухих и немых человечество вносит в актив. В пыльном мраке каких-то секретных контор доктор зло беззаветно творит. Нам придуманы деньги, долги, монитор и будильник над этим звенит. Выпускает конвейер классических жен, что стандартно готовят борщи. Интернетом навеки твой мозг поражен, лучшей доли себе не ищи. И опять лезет солнце в гробницы квартир. Вроде только что было вчера. Чашка кофе поможет в готовность прийти. 6 часов. На работу пора. Спасибо! Просим! Ура! По второй земле бродит тело шмат. В поисках утех, в поисках наград. Полон рефлексий Бога и царя. Просит, голосит, только все зазря. Наплевать царю, отвернулся Бог. Жалок и угрюм познает урок. Коли бит судьбой, заступил за край. Не скули, не ной, сам себя спасай. Дрожь в руках уйми, горемычный друг. Шор из глаз сними, посмотри вокруг. Пусть примером высшим в ходу тебе те, о ком наслышан с молодых ногтей. Вот, к примеру, знаешь наверняка сказку про румяного колобка. Вымысел, конечно, да в нем намек, что весьма полезно усвоить впрок. Лишь ступил бездумно через порог, наш герой на муки себя обрек. Изучил науку, что всех важней, мир живет по кривде с начала дней. Лишь дожди да ветер, дары небес, нет любви на свете и нет чудес. Коль рука слаба, эпилог простой, быть тебе судьба чьей-нибудь едой. Колобок борец, свеж и полон сил, не погряз в хандре, нос не опустил. Обуял запал, ядь зубами грызть, колобок не стал уходить всю жизнь. И давно дед с бабкой лежат в гробах, и давно сгорел, где мили амбар, развалилась печка, где был печен, и сусеки напрочь сточил жучок. От скитаний, тягот, нужды, забот колобок стал сер и как камень тверд. Ни жены, ни друга, всегда один,
раскатать себя, не давая в блин. Он силен и зол, словно лютый черт, знает в драках толк, на расправу скор, подминает твердь, рассекает муть, даже сам медведь уступает путь. Воет волчья стая, хвосты поджав, колобка встречая среди дубрав. И лиса про хитрость забыв свою, просит, не купи, я сама спою. Только зайка серый не дует в ус, он вступить сумел с колобком в союз. Вечером они пьют на брудершафт, домик ледяной у лисы отжав. Так уж повелось, что вопрос ребром, мякишем родился, так стань ядром. Бей наотмашь вечность, гляди вперед, или первый встречный тебя сожрет. Ярость и гордыню сожми в кулак, логофет не кум, сатана не брат. Будничному действу пиши сюжет, хищник или жертва, решай уже. Пусть рабы не видно во тьме ночной, пусть тиран обрыдлый течет слюной, пусть медведь голодный в кустах ревет, зазывая сдобный безмолвный скот. Воспевай свободу, шальную страсть, для немого сброда раскрыта пасть. Крикти поперек, воплощай мечты. Смог же колобок, значит, сможешь ты. Огромное спасибо! Проснись, мой израненный солдат, ты не имеешь права на усталость, и пусть от коня ни брелёшки не осталось. Погиб твой конь, и вороны галдят, и пусть от коня ни брелёшки не осталось. Погиб твой конь, и вороны галдят. Проснись, мой, не время горевать, на пыльных лапах жрать побед на горный пепел, вздыхать о том, как был великолепен последний подвиг, тихо стыть и унывать, вздыхать о том, как был великолепен последний подвиг, тихо стыть и унывать. Проснись им, бой, и зыни шумный страх, пройдет навек застольная кручина, и мертвый чина, что без мужа и бесчина, сама себя сбоит в утехах и пирах. И мертвый чина, что без мужа и бесчина, сама себя сбоит в утехах и пирах. Проснись им в бой, в закат теряя взор, ровнее шаг и выправку построже, пусть ворог сыт от страха скаля рожи и смоет кровью собственный позор. Пусть ворог сыт от страха скаля рожу и смоет кровью собственный позор. Проснись им в бой, сражайся до конца, рази стрелою с братску лазового батыря, нальются алой кровью степи золотые, и не укрыться небу от сердца, нальются алой кровью степи золотые, и не укрыться небу от сердца. Проснись им в бой и жарким летним днем, забыв обиду, встанет брат за брата, и на хорубьях ярко вспыхнут калавраты, сжигая нечисть праведным огнем. И на хорубьях ярко вспыхнут калавраты, сжигая нечисть праведным огнем. Проснись в бой, израненный солдат, ты не имеешь права на усталость, и пусть от курни ни бревёшки не осталось. Погиб твой конь, и вороны галдят, и пусть от курня ни бревёшки не осталось. Погиб твой конь, и вороны галдят. Спасибо. Бронемир Александр Паршиков.
автор данного произведения. Следующее произведение мое, посвящается оно когда-то сильной, уважаемой, но ныне безвременно почившей организации «Ночные волки» и лично господину Залдостанову. Что-то в нынешнем мире не так! На глазах, безо всяких вопросов, превращаются волки в собак! Режут руку и палку привозят! Волк на воле, а попёс на цепи! Волк за мясом, а сына за гостью! Раньше лютые были враги, а теперь нет различия вовсе! Не глядят больше волки в тайгу! Лучше в Крым на 300 гектаров! С лиц заслышав, бегут к собаку! Хвост крючком, слюни по тротуару! Дрессировщик, открой свой секрет! Нахождение верных решений! Сколько чать пинать волку в обед, чтобы строгий напялить ошейник! Чтобы дикий зверюга ночной выгибал пред хозяином спинку, восхищался своей конурой и врезал, не стесняясь, лезгинку, чтобы серая шкура его стала плюшевой, белой, пушистой, до гостей пронизающий вой уподобился гнусному писку. Дрессировщик в ответ промолчит, тайны он раскрывать не намерен. Как купить и на цепь посадить, удается свирепого зверя. И тогда прощусь я к волкам, неужели себя вам не жалко? Были силой держащей леса, стали сытые глупые шавки. Сколько б ты на луну не скулил, беспощадные природы законы, кто однажды окраску сменил, вмиг становится хамелеоном. Можно грозно иметь силуэт, можно скалиться только без толку. Как сказал гениальный поэт, нет, ребята, вы больше не волки. Спасибо. Ну и, наконец, произведение у отдельных людей, набивших оскомину. Отца усталые глаза, куски даванской стали, так яростно блистали, готовые калить. Он долго нас терпел, и мы его достали, и он решил в ту родную хату запалить. Жестокосердный сурд вертел свое кресало, Бандера убивал поганых москалей, горел Ершалаим, текло святое сало, и сердцу становилось теплее и светлей. Горели войсуки, горели Рим Илхаса, вздымался сладкий дым к игрушечной луне, лизали языки огня младенческое мясо, давало зенам на арабском скакуне. Покорно правились гражи в доспехи Святогора, в горному дубовом засыпал обрюзший водолей, рекой забвенья вытек глаз всевидящего гора, и Богу становилось теплее и светлей. Гори, братан, гори, пока мотает счетчик, пока не фаза, держи за жабры каждый миг, удача на погре, в затяг ее куи, не бойся смерти и тяни свою святую мазу до пепла на голове, до камня на бугре, пока не забормочет пох, пока труба не грянет, пока беспечно дремлют невестные цари, танцуй от печки до печи, румяный тульский пряник, пои рубаху потом, наслаждайся и смотри, как мчатся души в ад по скрюченным лаваншам, как пуританских дев волки, по
акушерям, как сборной паперти резерв в растянутых гамашах спускает подати в пивной. К матерям, не верь их ласковым словам и его циничным перцам, не подавая пацанам реветь по всем подряд, кормить кармических коллег своим великим сердцем. Они пожрут, посрут и дальше лыжи навострят. Ты лето красное пробой, псалмы и хэфоры, сожми костер, шагай по жизни под реком, подножных пастырей трои, как шурик хлорофором. Без ложной скромности живи задорным огоньком. Великий полдень стой огнем, всеядным и могучим. Свети, братве, в кровешной тьме виниловых ночей. Ломай и пепели, пронзай синые тучи. Наказывай и грей, свободный и ничей. Гори, братан, гори, пока мотает счетчик, пока фаза. Держись за жабры каждый миг, судьбина на вогре. Затяг ее, кури, не бойся жизни и тяни свою святую мазу до пепла на голове, до в кобуре. Пари, братан, пари, без совести, без летних евхаристий, пока пузатый хрыч в кустах не спустит свой курок. Кто сыт и скроен быт, тот не орлом летит, летит бульдозеристов, пыхтит, завидует и мстит, и бьется за пирог. Гори, братан, гори!